Ілі просто скажи. А зараз про досконалість. Ми чуємо це поняття досконалості багато де, так? Різні організації мають це в своїх цінностях. Ми якось якби, в тому розвитку, про який ми говорили, ми до неї якби, стараємося так, дійти до тої досконалості. Чи вона взагалі досяжна? Чи, чи що таке досконалість навіть без того? І про це поговоримо з Олією Пак, авторкою книг, і реалізатором цікавих проєктів про 5D реальність. Оля, що ж таке та досконалість? Нам известно только одно: що нет предела совершенства. До сих пор нам було звісно, нет предела совершенства. На самом деле прийти к нему невозможно, именно потому, что нет предела. Сколько бы ты ни шел, предела не видно. Так о какой же идет речь, о каком совершенстве идет речь? О проявленном абсолюте. То есть ты и есть проявленный абсолют. Смотрите, мы проявляемся из пространства. Начало, пространство ничто, пустота, которая проявлена вот твоим телом, да, вот этим источником, формой проявления совершенства. И вместе с этим уже есть все то, чему личность пытается ну, достичь, дойти, прийти какими-то... И... Это же и речь не о том, что там похудеть или стать моложе, или т т т По дороге можно и умереть, на есть каких-то таблеток для похудения, и, и все. И вот вам все, вот все совершенствовать. Речь не о том, а о эм, вкусе жизни, который раскрывается, когда выключается делатель, и когда ты становишься, осознаешь себя источником всех благ своей жизни. Это не головой. Головой это невозможно. Чу можем поставить знак ри... Совершенство, смотри, совершенство в том, что есть все и сразу под названием счастье. Угу. Раз и... То есть по праву твоего рождения, кто ты? Вот ты кто? Ты проявленный источник. Физическое проявление абсолюта. А значит, ты не личность, не достигатор. Тебе достигатор это кто? Это тот, у кого недостаточность, и ему нужно что-то обрести. А здесь раскрывается просто вот все, что есть ты вместе с тобой. Как я уже говорила, отношения, самореализация, деньги, все это просто есть. Оно просто закрыто для тех, кто находится в 3D. И в, 5, и в 5D открывается то, что есть. Оно уже есть, его не надо создавать. Ну, в 4... Вкушать, вкушать себя. Это кошмар трохи, да? В 4 d мы трошки то того, того э, как бы, ловим оце. Ну, это как переходная такая фаза, переходная фаза. Ну, да? там... ты, ты, уже, просвет есть, просвет есть, но еще не раскрытый цветок, да, как бутон. А здесь вот полностью, знаете, как солнце в зените, когда светом залито полностью, вот, земля там, и все, и все на ней цветет. И вот в это превращается твоя жизнь, залитую светом, цветущую, процветающую. Да. Это, ну, и тут даже логически подумать, да, то есть что такое невидимое, и тут же материальное, то есть материальное, не, материальное, материальное и нематериальное это одно целое. Невидимое и видимое проявленное это одно целое. Так как мы пошли путем эволюции, мы пошли вот таким витиеватым путем, а сейчас открывается по-другому. Развернись в другую сторону, и раскрывается этот божественный потенциал. То есть раскрывается то, что уже есть потому что есть ты. Ты есть и все есть. И вот это все просто проявляется. Здесь mm -hmm. просто не нужны уже психологи, как как-то выстраивать отношения, как достигать чего-то. Здесь надо просто войти в резонанс с самим собой, выйти из резонанса с мыслями, прошлым, будущим, вот с этим резонансом растождествиться. И войти в резонанс с собой как источником. І тоді просто розкривається, От це вся є. От, і я хотіла ще якраз звернути увагу, що в 4D оце джерело, воно десь ззовні. А так як я розумію, вже по собі так відчуваю, що в 5D це я і є тим джерелом. Правильно? Так, только так. Так. Тільки тільки не лічность, не, не ти как личность, личності не принадлежить на самом деле нічого. Личность это вот пустота. Это вот просто форма. Есть у нас. Я же говорю, мы же, вот человек же не может о себе сказать, что он кости и кишки. Это что-то другое, правда? А если я источник, то это я не, я не тело, я не эта личность. Это лишь форма. Это просто форма. Угу. А весь я вот это то, то невидимое, которое проявлено в материи. И вот эта материя начинает проявляться из тебя как источника. Я ж хотіла сказати з таких ну, от зараз інсайтів моїх особистих, так, що досконалість це і є життя. Так? Тобто, ну, якби, ти сказала, що досконалість це щастя, але так якби ще перед тим, як ми тільки починали, що досконалість воно вже і саме життя, яке і є досконалим. Так? Да, но которому это не перфекционизм. Здесь не путать с перфекционизмом. Жития как такие, как вот это, что ты ешь. Да, ну тут эпитетов может быть много, как бы сравните, но на самом деле это не поддается описанию. То есть, вот этот тот, который ты истинный, это просто не поддается описанию. Но здесь мы уже более уплотненные ну, на физике, в материи, поэтому. Uh, как бы, ну, транс, ми трансформіруємося, і все одно чудеса, Тобто ти входиш в жизнь чудес, тобто Твоя життя привращається в чудес. Ну, Це ми вже розкриваємо секрети, що там, коли ти відкриєш це 5 d це потім заходьте в телеграм-канал, і там, там будуть ці чудеса і секрети. А тут я би хотіла ще до твоєї другої книги повернутися. Бо вона якраз пов'язана. Також можна сказати, що досконалість це любов, практично. також. І дос... Пригадай, розкажи трошки нашим глядачам про свою другу книгу. названня да, Гравітація любви. Я поки ще її не загружала в інтернет, але планую це да, сделать. Собственно, все, все, все любові» все. любовь. Я думаю, что это не секрет не для кого. Да? И вот когда все фоны, обычно мы живем, и мы ощущаем фон, вот по ней бывает какая-то тяжелая энергетика, да, это наши мысли. И когда фоном становится любовь, это пространство любви, на, на котором, из которого проявляются вот, все твои события жизни. Вот из-за этой самой любви. Но это любовь, которую описать словами невозможно. Потому что трехмерная любовь это привязанность к кому-то, к чему-то. Здесь совершенно иначе. То есть это пространство любви, в котором и есть ты. Вот раскрытие этого потенциала. Я хочу это не сказать, нравится, что я надо хочу... прямо бегать всех целовать. Взагалі, все совершенно по норму, не, ну, не так, як в 3D. Я пам'ятаю, коли для мене дуже було так, якби до зрозуміння, я ходила, не могла зрозуміти. Бог є любов, Бог є любов. Це було для мене три слова, поки воно не злилося, щось одне в таке ну, більше, так? А зараз, як ми говоримо, так, що і Бог, і в нас, і ми, і, і, і ми же, і любов. І це взагалі зливається і ще і, ми же, і джерело. ну Тобто тут стільки слоїв, тільки розкривати, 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 розкривати цей бутон, де ми будемо це робити. ми І є проявлений бок. Оце це основне. Просто що це означає, і як тому знайти не умом, от. Так, ну от якраз оці всі дослідження. Власні дослідження, бо кожен має ту свою частоту, свою, свою, свій вид, як би скажемо, так, цієї досконалості, хоча вона є абсолютною, про це все будемо говорити і в каналі, і на нашому тренінгу. Ну і головне, на що ми вас запрошуємо, це стопроцентні, я не знаю скільки процентні результати ви отримаєте результати, це ми вам можемо загарантувати. E, тому що навіть в коучингу результати моїх клієнтів і Оліних, e, це, це тільки просто в звичайному чотиридешному трьохдешному коучингу, e, який я дуже люблю, я фанат коучингу. Клієнти e, не доху... їм вистачає декількох сесій, Так? То що говорити про такі квантові програми, e, які ми з Олею презентуємо? Я Оля веде вже декілька навіть років. І... На таких программах э, отримаются результаты. И, кажу, результаты 100% будут. Запрошу, записывайтесь. И тут я хочу добавить важный нюанс. А, в отличие от достигатора, здесь не нужно идти к результатам, иначе они отодвигаются. То есть только из интереса вот к своей божественной природе, если есть интерес к природе. Почему? Потому что если мы идем, как привыкли к результату, значит мы идем из недостаточности, что нам чего-то не достает. Сначала нужно войти в то состояние достаточности, осознав, кто ты. Но Богу может чего-то не доставать? Нет, конечно. Ну, О, це це, ще і один... поняття і результат здесь теж меняется. Тут многие понятия трансформуються, тут практично всі. Угу. Так що про гроші також буде. Заходьте, підписуйтесь. Оля дуже дякуємо і чекаємо всіх в телеграм-каналі. До зустрічі. До зустрічі. Пока!